На данный момент, как вы видите, привезли с площадки темчасового сберегания боеприпасы, которые собрали после зачистки территории вызначенной. На данный момент сделали пробную первую кладку для того, чтобы, скажем так, проверить наши разрахунки, которые мы сделали по ударной волне и по, скажем так, эффекту на, на, на местности, потому что мы должны понять четко, какие будут последствия и сколько можно в данном случае на данной местности, скажем так, производить по э, ножа я имею в виду подрыв э, в данных условий. Наша задача э, разминировать территорию склада и всей базы территорию и, соответственно, все это э, уничтожить. Мы сейчас, опять я говорю, делаем пробные, пробные закладки. Дальше, когда войдет в режим, скажем так, поставка всех боеприпасов, скажем так, для уничтожения их, уже будет четко сформирован график, скажем так, и будет какой-то план, который мы будем стараться выполнять. Но само место выбрали, само, скажем так, оно безопасно. В плане того, что там разлет осколков и так далее. Естественно, да, что будут, э, скажем так, достаточно мощные взрывы, что, скажем так, непосредственно будет каким-то образом немножко дискомфорт поносить местному населению. Но, насколько я знаю, командование э, сделало все, чтобы предупредить э, местное население, зная там МЧС и райадминистрация была подключена к оповещению. Вот, в принципе, люди уже должны быть к этому моменту все оповещены, насколько я знаю. Вот, поэтому приступаем к работе.